Каналга катталып, мага жакты деген белгини басып, ой пикири калтырууну унутпаңыз. Чымындай жанды чыркыраткан чындык биз менен. Адахан Кимсанбаевич, здравствуйте, во-первых. Добрый день. Вот у нас очень много общего, мы же не просто соседи, братские народы. Вот даже наши первые конституции, они были приняты еще в далеком 93-м году, да. Мы даже коллеги, вы, если я не ошибаюсь, когда-то сами были политическим обозревателем на телевидении, да. Вот если проследить историю, то референдум в Казахстане был в 1995 году, последний раз. И мы стали суперпрезидентским государством, а Кыргызстан тем временем неоднократно в основной закон вносил правки и путем референдумов именно. В Казахстане же, если менялась конституция, это было через, если правили конституцию, это было все через парламент. Кыргызстан переживал с принятием новых поправок, с референдумом, с принятием новых конституций переживал разные периоды турбулентности, жестокие периоды даже, можно сказать. Вот как вы считаете, референдумы пошли ли они на пользу вашей демократии? Референдумы бывают разные. Референдумы, которые действительно, которые являются олицетворением высшего волеизъявления народа самого. А для того, чтобы референдум стал подлинно народным, народ должен четко знать, какие вопросы ставятся. Это первое. Второе. Тогда, когда референдумом принимается Конституция, мне кажется, что народ не совсем понимает о тех изменениях, которые вносятся в Конституцию. Потому что я всегда задаюсь одним вопросом: если у нас 6,5 миллионов населения, хотя бы если взрослая часть населения у нас, которая имеет право голоса, 3,5 миллиона человек, если хотя бы 10% знает о положении Конституции, это было бы очень хорошо. Но не зная, как можно голосовать, это тоже большой вопрос. Но народ должен знать основные чисто концептуальные вопросы. Это принцип разделения власти между тремя ветвями власти. Принцип сохранения баланса этими ветвями власти. Принцип, значит, государственного направления, социально ориентированное государство, или же тоталитарное государство, или парламентское государство. Вот так они должны четко знать и представлять. Как раз в этом направлении средства массовой информации должны играть ключевую роль. Как можно донести, довести, объяснить и разъяснить. Спасибо. Год назад вы приняли Конституцию буквально в апреле, да, и Кыргызстан из парламентско-президентской, так сказать, смешанной республики стал чисто президентской, можно сказать. А в Казахстане же сейчас господин Такаев и его команда, наоборот, обещают, что вот этот референдум и дальнейшие политические реформы, они как бы дадут больше полномочий тому же парламенту и непосредственно там избирателям, электорату, народу, можно сказать, да. Вы наверняка, как опытный политик, знаете о характере поправок в нашу Конституцию, как бы вы их прокомментировали, какие-то моменты? Вы знаете, Конституция, во-первых, это не догма. Конституция, она должна меняться в любом случае. Если есть требования со стороны общества, со стороны общественности, идеальной Конституции не бывает. Она будет близко к идеалу только в том обществе, где общество чувствует свою ответственность. То есть каждый человек имеет свою причастность в управлении государством. Он чувствует свою ответственность. Вы правильно подчеркнули, что и как кыргызы, казахи – это родственные народы, у нас ментальность одинаковая, у нас и философия, мировоззрение одинаковое. Мы зачастую требуем от власти того, чего должны делать мы сами. То есть власть будет сильна тогда, когда власть будет опираться на народ и, заслуживая уважения и доверия народа, эта власть будет сильна. Власть будет
подконтрольно обществу, тогда, когда это общество умеет контролировать власть. Вы поняли меня, да? Потому что там я всегда говорю, что власть – это прямое зеркальное отображение общества. Какой народ, такой и король, одним словом. Если общество ответственное, общество зрелое, если общество политически подкованное, есть высочайшая политическая культура, есть социальная ответственность, естественно, будет формировать такую власть, которая будет отвечать их интересам. То есть, в первую очередь, носителем власти, источником власти должен стать народ. А народ должен уметь пользоваться этой властью. И все же, вот что говорит ваш политический опыт и сторонний взгляд, да? Недавно Касым-Жомарт Токаев приезжал в Кыргызстан, и он, в частности, говорил об референдуме, сказал несколько слов о референдуме, то есть о направлении, зачем это делается. Но как, на ваш взгляд, вот, насколько я могу судить из открытых источников, вы являетесь сторонником президентской власти? Да. Как на ваш взгляд, вот таким образом, путем проведения референдума, президент Токаев лишь закрепляет и наращивает свою власть? Или же это действительно начало каких-то демократических реформ, которые он обещает? Я опять-таки скажу, что это зависит от общества самого, насколько это общество умеет контролировать власть, насколько она ответственно будет относиться к референдуму. Я со своими коллегами встречался недавно, буквально из казахского парламента, говорил о том, что это чисто мое мнение, пропорционально-мажоритарная система формирования представительства в парламенте не совсем отвечает нашим интересам, исходя опять-таки по ментальности кыргызско-казахского народа. У нас, к сожалению, очень сильно развито чувство родственности, да? Родоплеменные отношения. У нас не всегда отдается предпочтение тому человеку, который действительно заслуживает, а тому человеку, который является представителем твоего сообщества. Есть такие изъяны. Мы растем, мы присматриваемся, поэтому Кыргызстан, как вы правильно подчеркнули, за годы суверенитета 10 раз поменяли Конституцию. Но проблема не в Конституции. В Конституции любой страны посмотрите, там написано великолепно, четко, красиво написано. Все ценности человечества. Проблема в том, что как она на практике исполняется. Понятно. Вот как раз у меня вопрос по многопартийности. Вот сегодня в Казахстане, когда Токаев объявил о том, что мы будем строить новую республику, вторую республику, и, значит, она Казахстан, да, многие общественные деятели, блогеры хотят или пытаются создавать свои партии. Вот кыргызская многопартийность, она же, можно сказать, в нашем регионе стала притчей во языцах. Во всяком случае, вот, такое клише есть. Что вы думаете, количество партий, в конце концов, переходит оно в реальное качество? И насколько это длинный путь? Или же все-таки как-то этот вопрос регулировать надо? Она в любом случае надо регулировать, в любом случае надо какие-то там коррективы надо вносить, но, с другой стороны, есть такое понятие, как естественный отбор. У нас более 200 политических партий на 6 миллионов населения Кыргызской республики. Но всегда вот этих вот больших политических баталиях принимают участие около 20 политических партий. А в парламент проходит всегда 5-6 партий. Политических партий. То есть за столь короткое время, а это всего 20 лет, за 20 лет невозможно построить такую партию, которая действительно отвечала бы тем требованиям, в классическом понимании этого слова, как политическая партия. У нас есть кочевники, которые кочуют из одной политической партии в другую партию. Сегодня баллотировался в составе одной партии, завтра будет баллотироваться в составе другой партии. Я, возвращаясь к началу нашего разговора, где общественность будет строго и четко будет спрашивать от политиков, почему он так быстро меняет свою позицию, политика будет расти. Политическая культура нашего общества зависит не только от самих политиков, но и от тех
людей, которые контролируют эту власть. В данном случае, что в Казахстане, наверное, назрела необходимость, возможно, временное явление, что какими-то полномочиями глава государства делится с представителями народа, с парламентом. Принцип формирования тоже меняется, да, пропорционально-мажоритарной системе. Но у нас в Кыргызстане последние выборы показали, что помимо того, что они будут отдавать голоса за ту или иную партию, они будут отдавать внутри этой партии конкретному человеку. Это чуть-чуть, не чуть-чуть, даже, наверное, больше повышает ответственность членов партии, которые получают непосредственно сами голоса. А были такие случаи, что так называемые лидеры политических партий не могли баллотироваться, потому что они реально знали, что могут провалиться. Поэтому они временно поставили кого-то, чтобы он возглавил список, а сам остался в тени. То есть ответственность растет. Мы, Кыргызская республика, двигаемся, безусловно, двигаемся методом проб и ошибок. К сожалению, у нас опыт очень дорогой, потому что мы получаем эти опыты исключительно на своих ошибках, к сожалению. Но это не всегда хорошо. Вот как раз у меня вопрос. Давайте представим, вот у нас поправки в Конституцию Казахстана вот сейчас принимаются оптом, то есть да или нет. Правят закон у нас сразу на треть, да? И вот давайте представим, что это было бы в Кыргызстане. Верно ли это по-вашему? Вот, если бы, скажем, ваш президент сказал, проводим референдум, меняем Конституцию на треть, но голосуем вот так, оптом и все. Что это? Или вот что это? Попытка, может быть, казахской власти, на ваш взгляд, продемонстрировать сейчас путем референдума некое единство, потому что мы переживаем сложный период, когда, например, там идет война там, между Россией и Украиной, да? И надо показать единство народа. Вот как бы вы прокомментировали? Я не сторонник, чтобы Конституцию принимали оптом. Допустим, как можно принимать Конституцию? Я исхожу из кыргызской политики. Я не имею права вмешиваться во внутренние политические дела соседнего Казахстана. Есть очень грамотные, умные, интеллигентные, известные, настоящие патриоты в казахской политике. Безусловно, я их уважаю и ценю. Касым-Жомарт Кемелович один из очень известных дипломатических деятелей в постсоветском пространстве. И первый президент Нурсултан Абишевич пользовался большим авторитетом. Это внутреннее дело Республики Казахстан. Что касается в Кыргызской республике, когда принимали оптом эту конституцию, я всегда выступал и говорил, как можно отвечать одним ответом «да» на 116 статей. Вот, допустим, как может получиться, что мне нравится раздел 5 или раздел 3, а второй раздел не нравится. Как будет учитываться мое мнение и мои голоса? Поэтому чохом принимать, оптом принимать – это плохая практика. Спасибо большое. И вот последний вопрос, даже не вопрос, наверное, а что бы вы пожелали казахстанцам, народу, электорату, избирателям перед предстоящим референдумом? Что нужно понимать, что нужно учитывать? Кыргызда сөз бар. Қошнаң тынч болса, өзің тынч боласың. Қошнаң бай болса, сен де бай боласың. Қошнаң бақытлы болса, сен де бақытлы боласың. Исходя из этого, я в первую очередь пожелаю братскому народу Казахстана благополучия, чтобы они ответственно выбирали свое будущее. Ответственно. Я еще раз подчеркиваю это слово, потому что будущее Казахстана в первую очередь зависит от самих казахстанцев. И я желаю, чтобы они прошли этот путь достойно, без каких-то там, без потрясения, без каких-то там больших исторических ошибок. Мы развиваемся, мы двигаемся, мы находимся в пути. Безусловно, наверное, как я говорил, это не догма. Эта конституция через определенное время, наверное, будет подвергаться другим следующим изменениям
Безусловно, жизнь не стоит на месте. И самое главное, не важно, какая Конституция, а как она будет на практике исполняться, как она будет придерживаться. И я желаю казахскому народу благополучия, процветания в столь тяжелое время, не только у нас, но и во всем мире. Раньше говорили, что регион беспокойный. Слава Аллаху, у нас регион сейчас более или менее спокойный. Неспокойные регионы появляются в других местах земного шара. Но, к сожалению, в процессе глобализации сегодня не бывает чужой беды. Мы все зависимы каким-то образом, в какой-то степени, кто-то больше, кто-то меньше, от всего того, что происходит в мире. Дай Бог и кыргызам, и казахам достойно пережить эти непростые времена. Адахан Кимсанбаевич, спасибо вам большое за интервью. Спасибо, вам также удачи. До свидания. До свидания.